Дядьку родного стыдишься. Нос стала воротить. Забыла, как дядька тебе с матерью всю жизнь картошку таскал? Господи, опять ты. Не, вы посмотрите на нее. Дядьку родного в дом не пускает, а я всю жизнь на тебя положил. Хорошая про жизнь про свою. На, держи вот. Иди отсюда. Тебе только эта водка еще в горло лезет. Убитая Алиса Петровна Гальянова. Кто опознал? Сосед, это он нашел тело, гуляя с собакой. Так, деньги, ключи, документы отсутствуют. Следов борьбы, насилия нет. Похоже на ограбление. А что заинтересовало участкового, что он нас сюда вызвал? Ну, 2 месяца назад у нее скончался отец, якобы естественной смертью. А за 4 месяца до этого ее брат Виктор упал на машине в реку. А так, в принципе, ничего особенного. Что там? Похоже, орудие убийства. Убитая Алиса Гальянова прописана одна в трехкомнатной квартире. Ранее там же были прописаны Дмитрий Павлович Голобородько и Виктор Дмитриевич Голобородько. Странно, а почему у отца и дочери разные фамилии? Алиса Петровна Гальянова стала официальной дочерью Дмитрия Павловича Голобородько за 2 месяца до смерти последнего. В местном ЗАГСе была произведена процедура установления отцовства. А где Гальянова раньше проживала? Владела комнатой в Подмосковье, но продала ее месяц назад. Интересно, зачем? Не похоже, чтобы Алиса нуждалась в деньгах. Она богатая наследница. Голобородько и его партнер Зябликов продали бизнес сразу после смерти брата Алисы, Виктора. Боря, время и причину смерти установил? Да, смерть наступила в пятницу, около 21 часа. Ну, плюс-минус полчаса. Причина – удар тупым предметом по голове. Больше никаких травм и повреждений я не обнаружил. Вань, посмотри. Тут вроде шерсть на камне. Да, шерсть. Думаю, собачья. Если хочешь, сделаю полный анализ ДНК, чтобы исключить волков и оборотней. Нет, можешь не делать. Волки и оборотни используют для убийства когти и зубы, а не камни. На камне кровь Гальяновой. А что там еще есть? Чьи-то подржавые следы. Убийца, наверное. Так, это родственник убитый. Довольно близкий. Из близких родственников у Алисы в живых остался только дядька Аркадий Владимирович Гальянов. Прописан в Подмосковье. А где сейчас этот дядька? Мобильный у него есть? Есть, но выключен. А вот в день смерти Алисы он был в СОТе ее проживания.
и до этого регулярно появлялся там же по пятницам. Нужно найти этого дядьку. Похоже, это он увел Гальянова ради потенциального наследства. Там одна квартирка что стоит? Да, судя по всему, у Гальяновой было много поклонников. Многочисленные следы сексуальных контактов. Да, соседи на Алису жалуются. Говорят, куча парней водила, пьянки, гулянки. Еще дядька приходил, шумел сильно. А он-то чего шумел? Ну чего шумел? Деньги на выпивку просил. А Алиса то давала, то не давала. В общем, скандалили сильно. Так, анонимный тест на отцовство. 2 месяца назад. Положительный. Да, похоже, дочка в папу. А папа-то, судя по всему, покуролесил. Странно, что в квартире нет мужских вещей. Ни отца, ни брата. Сбагрила их, что ли? Чтобы глаза не мозолили. Ну что, всех известных нам знакомых Гальяновой, с кем она созванивалась, и чьи отпечатки были найдены в ее квартире, я героически, стоически проверил. Ну и что, у всех алиби? Точно. А еще известно, куда Алиса шастала на выходные. Встречалась с одним и тем же парнем. Всех остальных ей, видно, было мало. И у него тоже алиби? Да. Поджидал свою ненаглядную в кабаке возле станции. Не дождался, нашел другую. Ну и ребята, без комплексов, компашка. Значит, Алису убили в пути на вокзал. Возможно, специально поджидали. Знали ее распорядок, если это можно назвать распорядком. Я нашла ее дядю, Аркадия Гальянова. Где? В полиции. Задержан за пьяную драку. Молодая богатая наследница Алиса Гальянова найдена мертвой в парке. Отец Алисы, Дмитрий Павлович, умер 2 месяца назад. Полгода назад разбился на машине брат Алисы Виктор, а сама Алиса была официально признана Дмитрием Павловичем своей дочерью только после смерти Виктора. ФЭС находит камень, которым была убита Алиса. На камне ФЭС обнаруживает следы ее родного дядьки Аркадия. ФЭС считает, что Аркадий убил племянницу из-за наследства. Выясняется, что Аркадий находится в полиции. Он задержан за пьяную драку. Гражданин Гальянов, какого черта вы делаете в Москве? Почему не находитесь по месту постоянной регистрации? К племяннице приезжал. Я всегда к ней по пятницам приезжаю на электричке. Зачем? Чтоб долги отдавала. Я все детство ей картошку таскал, когда им с матерью, сеструха моей, жрать нечего было. Вот теперь ее черед. О дядьке позаботиться. И что, озаботиться? Дождешься от нее. Стерва неблагодарная. Все с боем. Папашкины вещи и те все на рынок снесла. Для дядьки родного пожадничала. На что, у папашки шмотки ворует? Какой ворует? Помер он. Алиска, племянница моя, она незаконная. Ее сеструха в Подоле принесла, а кто отец, не говорила. Ну, потом Алиска выросла, сеструха померла, но, видно, перед смертью-то она сказала ей, кто ее отец. А он ее не признавал. Погоди, сейчас не сбивай. Алиска, она после смерти-то, ну, матери, сеструхи моей, она отца разыскала и ДНК-анализ сделала. Но он ей денег-то подкидывал, а от официальной семьи скрывал. Потом у него жена померла, а следом сын. Вот тогда он и признал Алиску официально. И сам тоже умер. У него со здоровьем-то тоже не ахти было, а тут сам посуди. Жену сохранила, а следом сына, ну, ладно, хоть Алиску признал. А она красиво, хорошо, да? Зажила хорошо в хоромах-то московских, а дядьку родного стыдится. Что ты в пятницу делал? По времени вспоминай. Как всегда, приехал. С 4 где-то Алиску у подъезда ждал. Дождался, получил подачку. Выпил, спать пошел. Я всегда, когда выпью, я спать хочу. А я знаю, с детства еще, с юности. Там сквер рядом, скамеечка у меня там своя. Ну, лег тихо, хорошо, спокойно. А тут эти преступники малолетние напали. Мужик, просыпайся! С добрым утром!
Высыпайся, добрым утром! Скоты! Поймай руки, повыдергиваю! Иди сюда! Что ты с пацанами-то не поделил? Я в полиции все написал. Напали малолетние сволочи. Изрисовали красками. Вот так ни с того ни с сего. Ну, раньше еще. Собака их сумасшедшая на меня все кидалась. Замучила. Я отогнал ее камнем. Ну, попал, ну, нечаянно, наверное. Она хромать стала. Вот они мстить-то и пришли. Нет, ну, собаку им жалко, человека нет. Чего смеешься? Это дядька Алисы Гальяновой в парке. Злобные нелюди его разрисовали, пока он в пьяном виде спал. После этого была драка? Но дело в том, что эта видеозапись сделана и выложена в сеть в 20 часов 20 минут, а последний раз Алиса разговаривала по телефону в половине 9-го. Разговаривала с подругой. Подруга это подтвердила. После того, как Аркадий попал на видео, была драка. А потом Аркадий был уже в полиции. И даже при всем желании он не мог убить Алису, значит, он ни при чем. Не просто ни при чем. Я думаю, его специально подставили. Кто-то мог взять для убийства Алисы тот камень, который Аркадий швырнул в собаку. Разобрались с Аркадием Гальяновым? Да, Галина Николаевна, у Гальянова алиби. Понятно. Значит, подозреваемого у нас нет. Я тут подумал, за короткий промежуток времени умерли все члены семьи Дмитрия Павловича Голобородько. Возможно, смерти Виктора и Дмитрия Павловича были подстроены. А убийца Алисы – это кто-то из наследников Голобородько. И преступник специально подставил Аркадия, чтобы исключить его как наследника. Надо пробивать всех родственников Голобородько. И выяснить детали смерти Виктора Голобородько, а также его отца, Дмитрия Павловича. Возможно, придется эксгумировать тела. Не выйдет. Тело Дмитрия Павловича кремировано. Значит, надо эксгумировать Виктора и запросить медкарту Дмитрия Павловича. Начинайте. Галь, одень повязку. Она вон на столе. Хоть вытяжка работает на полную, но все равно не помогает. Борь, полицейские установили, что Виктор Голобородько упал на машине в реку. У него в крови нашли кокаин, и в кармане тоже доза была. Похоже на несчастный случай. То-то и оно. Поэтому не стали заводить дело. Я думаю, что вскрытие тоже не очень старательно проводили. Можешь исправить эту ошибку? С момента похорон прошло довольно много времени. Ну, что в моих силах, конечно, все сделаю. Новый сайт с порнушкой ищешь? Почти. Ищу, где может быть автомобиль Виктора. После аварии его извлекли из реки. Проверили, он оказался исправен. Может, Алиса его продала? Да вряд ли. Алиса еще не вступила в права наследования, поэтому есть надежда, что автомобиль просто где-то стоит. Вроде сосед говорил, что у Голобородько был гараж. Может, с него стоит начать? А почему я о гараже узнаю только сейчас? Галь, я по Виктору Голобородько. Кокаин у него присутствует как в дыхательных путях, так и в желудке. Кокаин из желудка более грязный, более дешевый. Я так думаю, что надо сравнить его с тем кокаином, который нашли у Виктора в кармане. Заперта. Боря, ну что? Кокаин из дыхательных путей Виктора полностью идентичен тому, который нашли у него в кармане. Странно. Зачем Виктор употребил дешевый грязный кокаин, если у него в кармане был чистый? Это еще перорально. Посему выходит, что кто-то просто подмешал ему дополнительную дозу либо в напиток, либо в пищу. И в конечном итоге эта доза и стала смертельной. Да. В багажнике ничего нет, столько время зря потратили. Ну, в общем, согласен.
Что это? Кусок ногтя. Ну, хоть что-то в лабораторию отправим. Что удалось узнать о смерти Дмитрия Голобородько? Ну, судя по записи в медкарте, Голобородько-старший скончался от кровоизлияния в мозг. Смерть подозрений не вызывала, у него была предрасположенность. Кровоизлияние в мозг можно вызвать медикаментозно. И без тщательной экспертизы ничего не найдешь. Интересно, кто надоумил новоиспеченную дочь кремировать тело? Кстати, Алиса разрешила, чтобы тело ее отца использовали для донорства органов. Интересно. Запроси список реципиентов на всякий случай. Галина Николаевна, ноготь из машины Виктора принадлежит его отцу. Судя по отсутствию изменений структуры и состава ногтя, он попал в машину уже после нахождения машины в реке. Что случилось, Иван? Проверка не дала родственного совпадения с Алисой. А вы провели тест на родство Виктора и Алисы? Я попросил Селиванова, там так воняло. Ты попросил внести ДНК Виктора в нашу базу. А про сравнение ты не говорил. Я виноват, Галина Николаевна. Да и я не акцентировала. Кто бы мог подумать, что Алиса могла обмануть Голобородько. Да и мы нашли тест на отцовство. Правда, анонимный. Свяжитесь с фирмой, которая проводила тест. Голобородько принес фирму, которая делала тест на отцовство. Образец ДНК девушки. У Голобородько взяли образец ДНК уже на месте в лаборатории. По результатам экспертизы девушка и его дочь. Я лох. Вань, да угомонись. Ну, я тоже все видела и слышала. И мне тоже в голову не пришло. Ну откуда-то Алиса взяла ДНК настоящей родственницы Дмитрия Павловича. Понятно, что она специально хотела прикинуться его дочерью и получить наследство. Вполне реально предположить, что Алиса вначале избавилась от Виктора, а потом уже от Дмитрия Павловича. Прислали отчет из банка о движении денежных средств Алисы. В день смерти Виктора вечером она снимала деньги с банковской карты у себя в области. Могла не она деньги снять. Так, смотрим. Вот запись камеры банкомата. Это она. А Алиса никак не могла успеть встретиться с Виктором и травануть его кокаином. Прислали список реципиентов Дмитрия Голобородько. И что? Его родственники от него органы для пересадки не получали? В списке вроде его родственников нет. А вот это интересно. Очень интересно. ФЭС расследует смерть Алисы Гальяновой. Отец Алисы, Дмитрий Павлович Голобородько, умер 2 месяца назад. Полгода назад разбился на машине брат Алисы Виктор, а сама Алиса была официально признана Дмитрием Павловичем своей дочерью совсем недавно. ФЭС эксгумирует тело Виктора. Вскрытие показывает, что Виктор был отравлен. ФЭС выясняет, что Алиса не родственница Виктору и его отцу. ФЭС ищет настоящую дочь Голобородько. Галина Николаевна, всех известных родственников Дмитрия Голобородько проверили. У всех алиби, ну, кроме его настоящей дочери, если этот образец ДНК у Алисы действительно был. Если это не Алиса убила Виктора, значит, кто-то целенаправленно убивает всех родственников Дмитрия Голобородько. Возможно, и его настоящая дочь в опасности. А она сама не могла отомстить Алисе за то, что Алиса выдала себя за нее. Надо разыскать дочь Голобородько как можно скорее. Галина Николаевна, проверили реципиентов. Один из них очень интересный. Мария Боброва. Ей недавно пересадили сердце. У Марии и Дмитрия Голобородько практически идеальное совпадение по группе белков Human Leukocyte Antigens. Практически идеальная? Но ведь это значит, что донор и реципиент, по-видимому, близкие родственники. Мария Григорьевна Боброва, 20 лет. Мать скончалась от сердечного заболевания, отец неизвестен. Где она сейчас? В больнице. Я в больнице уже больше 2 месяцев, а до этого практически всю жизнь. Когда началась терминальная стадия, я уже не надеялась, но, к счастью, нашелся подходящий донор. Почему вас до сих пор не выписали? Какие-то осложнения после операции? Да, я после операции подхватила инфекцию, и пока оставили в стационаре. Но операция прошла успешно, сердце идеально прижилось. Мария, скажите, вам кто-нибудь из этих людей знаком? Нет. Может быть, я их и видела, но они мне не знакомы.
Судя по времени, которое Мария Боброва провела в больнице, на момент убийства Алисы и Голобородько-старшего у нее алиби. Ну что, проверили ДНК Бобровой и ее донора? Как раз этим сейчас занимаюсь. Да, Мария действительно дочь своего донора. Получается, Дмитрий Павлович Голобородько, отец Марии Бобровой. Как удачно совпало, что Голобородько умер, когда у Марии началась терминальная стадия, а Алиса к тому времени уже успела стать дочерью Дмитрия Павловича и дала разрешение на использование органов отца. А брат Марии Виктор к тому моменту был уже мертв. Скорее всего, убит. И он не мог запретить использовать отца в качестве донора. Сплошные счастливые совпадения. Да просто для того, чтобы прикинуться дочерью Голобородько, Алиса, судя по всему, воспользовалась ДНК Марии. Но острой необходимости в смерти Голобородько у нее не было, а у Марии была. Девушки могли сговориться, но это не объясняет убийство Алисы. Мария была в больнице. Вань, ты что? Да я же после того, как с ростом Виктора и Алисы лоханулся, проверяю все, что можно. Я проверил Марию и ее донора на родство с Виктором, и все, нет никакой ошибки. Виктор Голобородько не родственник Марии и ее донору. То есть как? Получается, Дмитрий Павлович не родной отец Виктора? А чей же ноготь мы нашли в машине? А ноготь настоящего отца Виктора. И, возможно, как-то замешан. Он трогал машину уже после аварии. Видимо, пытался выяснить, как погиб его сын. Надо найти родного отца Виктора. Наверняка биологический отец Виктора кто-то из знакомых Дмитрия Павловича и его жены. О! Смотри-ка. Жена Голобородько 20 лет назад. А что это за мужик с ней? Кажется, это партнер Голобородько по бизнесу, Михаил Викторович Зябликов. Проверь-ка его детализацию. Так, после смерти Виктора телефон Зябликова находился в соте деревни, где у Зябликова дом, оставшийся от родителей. Звонков почти нет. Так, звонки начались уже после смерти Дмитрия Павловича, а неделю назад номер отключился. А с кем он созванивался? С некой Логиновой. Пенсионерка, зарегистрирована. В доме напротив дома Голобородько. Логинова, похоже, там не живет, ее телефон там никогда не бывает. Ну, скорее всего, квартиру сдает. Степа, здесь что-то есть. Степа, кровь. Логинова опознала Зябликова как своего квартиросъемщика, а подживые из квартиры принадлежат отцу Виктора. Значит, Михаил Зябликов и есть отец Виктора. Микроследы крови с пола из прихожей Логиновой принадлежат Алисе Гальяновой. Получается, это Зябликов ее и убил. А кровь попала в прихожую переносом с его обуви. Понять бы, почему. В квартире Логиновой мы нашли ваши следы, а также микроследы крови Алисы Гальяновой. Следы крови Алисы Гальяновой впоследствии были обнаружены при обыске в вашем деревенском доме на ваших ботинках. За что вы ее? Она сына моего убила. Алиса Гальянова не имеет отношения к смерти вашего сына. Вы убили невинного человека. Гальянова в момент смерти Виктора находилась за 200 километров от места его гибели. Вы уверены? Нет. Не может быть. Все сходится. Что сходится? Что вообще произошло с вашим сыном? Он знал, что вы его отец? Нет. Я сам долго не знал. У нас с его матерью… Короче, потом она выбрала Димку. Я подозревал, что Виктор мой сын. Через несколько лет после его рождения сделал тест. И подтвердил. И никому не сказали? А кому бы от этого стало лучше? Семью бы разрушил, друга бы потерял. А Дима хорошо Виктора воспитывал. Вы общались с сыном? Общался. Отцом ему я быть не мог, стал старшим другом. Витя мне доверял. Рассказывал то, что не говорил Диме. Дядь Миш, а коньячку нет, кофе? А тебе не рановато? Дядь Миш, да перестаньте. Вы что, выпускной мой не помните? Мне алкоголь уже давно продают. И не только. Не только? Только обещайте, что
Отцу мне расскажете. Ну, не боись, если что, сам выпарю. Ну, в общем, мы тут пару недель назад с ребятами были на закрытой вечеринке. Ну и купили кокаин. И что, понравилось? Да ничего особенного. Не понимаю, зачем это. И не надо понимать, а лучше не начинать. С этим шутки никогда хорошо не заканчивались. Я после этого стал за ним в оба глаза присматривать. К теннису приучил. Играли вместе. Надеялись таким образом отвлечь его от наркотиков? А никаких признаков проблемы не было. А за 2 дня до смерти Виктор рассказал мне, что познакомился с девушкой. А ты чё такой довольный? А я с девушкой познакомился. Послезавтра встречаемся. Молодца! Я когда узнал, что Виктор умер под кокаином, себя винил. Думал, что надо было раньше меры предпринимать. Диме может рассказать. Вы пытались найти его девушку? Получается, что в день своей смерти Виктор должен был с ней встретиться. Пытался, но не смог. Телефона ее я у Виктора не нашел. Напросил друзей, осмотрел машину. Ничего. А потом я в багажнике нашел футболку Виктора. Он, видно, с тенниса ее у меня забыл. А на футболке за пуговицу зацепился длинный волос. А он мне как раз тогда рассказывал про свою девушку. А потом мне позвонили и сказали, что Дима тоже умер. Я поехал на похороны, а там она, появившаяся из ниоткуда, Димина дочка. Новоиспеченная наследница всего состояния. И у вас возникли какие-то подозрения? Но уж больно удачно для нее все сложилось. Виктор погиб, Дима ее усыновил. При Вите он вряд ли бы такое сделал. Ну, может, денег чуть подкинул. Но наследником он считал Витю, только его. И поэтому вы ее убили? Только из-за подозрений? Ну, после смерти Вити у меня крыша, конечно, поехала. Но не настолько. У меня же был волос! И вы сравнили ДНК волоса с ДНК Алисы? Ну, с ней у меня не получилось пересечься. Да и она ни с кем из знакомых Димы не хотела контактировать. Я на прощание с Димой выдернул несколько волос. Надеюсь, он не обиделся. И с ними сделали тест? Да, девушка Виктора была Диминой дочкой. Думаю, у него не так много было небрачных дочерей. А потом я снял квартиру через улицу и целыми днями наблюдал за этой дочкой в бинокль. А по пятницам Алиса уходила часов в 8-9 вечера и возвращалась только в понедельник утром. В остальные дни таскала к себе парней. Короче, скорбеть по отцу ей было явно некогда. И еще вы увидели дядю Алисы, Аркадия. А его Аркадий зовут. Да, приходил регулярно. Потом по пятницам стал приезжать и караулить Алису по дороге в магазин. Ругались они постоянно. С чего вы взяли, что ругались? Да по жестам было понятно. После встреч с Алисой мужик напивался и заваливался спать в соседнем сквере на скамейке. Там на него бросалась собака, и он отгонял ее камнями. Откуда вы? Потом один из этих камней взяли. Вы решили подставить этого мужика. Уже не только месть. Я в тюрьму из-за этой твари не собирался. Зябликов выяснил, что Виктор в день смерти встречался с дочерью Дмитрия Павловича. И думал, что это была Алиса, а на самом деле это была Мария. Понимаешь? Мария может быть причастна к смерти Виктора. Мария, видимо, не надеялась дождаться донора и решила заполучить сердце своего биологического отца
Но Виктор мог не дать разрешения использовать орган. И вообще мог сорвать все планы. Когда у Марии началась терминальная стадия, ей в любом случае нужен был помощник, который организует папочке правильную смерть. Вот она и взяла в помощницу Алису. Ну да, помогла Алисе выдать себя за дочь Дмитрия. Жаль только, что доказательств их сговора у нас нет. Отчего этот ключ? Я еще в обезьяннике понял, что вы непростой человек. Узнаете? Это ключи вашей племянницы. А вот этот? От чего? Вот этот от сарая. У сестры место было в общем сарае. Ну, во дворе у них стоит, чтобы барахло всякое хранить. А сейчас стоит или снесли? Ну, стоит, конечно. Кому он нужен? Граждане понятые, обратите внимание. Обнаружена флешка. Я, Боброва Мария Григорьевна, обязуюсь сделать Гальянову Алису Петровну единственной наследницей Голобородька Дмитрия Павловича, а также предоставить Алисе лекарства. Я, Алиса Петровна Гальянова, обязуюсь подсыпать Голобородько лекарства, которое мне даст Мария, а также обязуюсь дать разрешение на использование органов Голобородько в качестве донорских. Судя по дате записи, разговор состоялся за неделю до смерти Виктора. И слова Марии о единственной наследнице косвенно подтверждают, что Мария собиралась Виктора убить. Запись также доказывает соучастие Алисы и Марии в убийстве Дмитрия Голобородько. Надо проводить обыск у Бобровой. Граждане понятые, обратите внимание, обнаружен порошок белого цвета. Найденный в комнате Бобровой кокаин по добавкам полностью идентичен тому, которым отравили Виктора Голобородько. Почему меня сюда привезли? У меня процедура. Убита Алиса Гальянова. Кто? Девушка, которая за наследство согласилась убить вашего отца. Какое наследство? Какой отец? Ваш отец. Вы отравили его сына кокаином и предоставили Гальяновой образец вашей ДНК для анализа. А когда Голобородько признал дочь, Гальянова устроила ему кровоизлияние в мозг. Что за бред? Мы нашли видеозапись. А кроме того, в вашей комнате обнаружены следы кокаина. Того самого. Но как? Что как? Как мы это сделали? Это наша работа. Гораздо интереснее, как вы нашли девушку, которая согласилась стать убийцей. Я нашла ее в интернете. Она продавала почку. Устала от постоянной нищеты. С одной почкой твоя жизнь значительно сократится. Поверь мне, я с самого детства по больницам шатаюсь. Лучше жить недолго, но как человек, чем всю жизнь нищий. Ну, твоя почка мне точно не пригодится. Зато у меня есть идея получше. Алису, как и меня, бросил отец еще до рождения. Мой проходил студентом практику у нас в городе. Потом уехал в Москву. Больше не появлялся. Мама забеременела. Но ему было плевать. С Алисой отец поступил примерно так же.
Поэтому она с такой легкостью согласилась на вашу аферу. Но как вы вообще договорились? Вы же рисковали. Ну, она же не такая же и дура. Видеозапись будет только у меня. Мое дело маленькое – подсыпать лекарства и разрешить использовать органы. А выживешь ты или нет, меня уже не касается. Хорошо. Но мне тоже нужны гарантии, что ты не передумаешь, когда станешь богатенькой дочкой. Какие? Напиши расписку, что ты не дочь Голобородька и участвовала в его убийстве. Расписку отдам в обмен на разрешение использования органов после смерти моего отца. Можно мы поговорим одни? Алис, ты сдурела? Здесь пожарная сигнализация. Мария, почему вы не обратились за помощью к отцу? Он же был состоятельный человек. Мог помочь в поисках донорского сердца. Да я его всю жизнь ненавидела за то, что он нас с мамой бросил. Ну, а пока был жив Виктор, отец вряд ли бы меня признал. Поэтому нужно было лишить его сына. Тогда бы он и ухватился за дочь. Ну, а всех своих баб он наверняка не помнил. Напомни, ты кто? Ты Витьку знала? Нет, я увидела сообщение о его гибели. И узнала фамилию. Мне мама перед смертью сказала фамилию моего отца. Вот я и нашла вас. У меня, кроме вас, больше никого не осталось.